Thank you Тоді вночі та зранку особливо гаряче було біля Маріуполя. Саме там наші армійці зазнали втрат. Терористи обстрілювали селище Сопане, Широкене, Гранітне та Новотроїцьке з важкої зброї. Довій там головною гарячою точкою залишається широкіне. Ті бойовики продовжують атакувати з мінометів Широкіна. Бої за Широкине попри перемир'я, тривають. Під Маріуполем ситуація залишається напруженою. Наша Ганна Бока розповідає, що на більшості позицій Південного фронту вогонь стих. Але на одній позиції відночі працюють міномети і стрілецька зброя. Не бачать порушення миру на південній лінії фронту лише в ОБСЄ. Ми на юго-востокі України. З одної сторони, позиції зайняла українська армія, з другої проросійські сепаратісти. Перемирие, которое было согласовано в феврале в Минске, соблюдается во многих городах. Но здесь, в Широкино, стреляют. Наблюдатели международной миссии ОБСЕ договорились встретиться здесь с представителем Донецкой Народной Республики Эдуардом Басурином. Заместитель главы мониторинговой комиссии ОБСЕ Александр Хук пытается контролировать соблюдение условий перемирия. Например, отвод тяжелых вооружений на 5 километров от линии соприкосновения. В поселке Широкина укрепились сепаратисты. Украинские военные находятся в 500 метрах. Стреляют здесь почти каждый день. Кто начинает стрельбу, мы, журналисты, которые приехали сюда с миссией ОБСЕ, проверить не можем. Даже здесь, непосредственно на линии фронта. Тим часом люди евакуйовані з Широкіного оговтуються від пережитого. <плес> <плес> Потолок аж сипіться у нас варя ще не усвідомлює, що насправді відбувається у її рідному селищі. Вона посміхається і співає фактам тижня улюблену пісеньку. <плес> красавиця в лісу У нас а тепер. У нас... наряжается елочка. Мы наряжаем под Новый год эту елочку красивую. Поки що варя житиме в Маріуполі, її селище, бойовики фактично зрівняли з землею, але взяти широкі не повністю під контроль так і не змогли. Оборону тримають бійці полку Азов. Хай одна буде Україна, хай бідна буде. Вився народ. Ну такого, щоб не було, не допускайте до цього. Ой боже май, ой, звісно, перемиде. Хай договаривайся, зачем это такое? Нам, простому народу, простом, те, что годы подживали, нам надо, нам все Ой, Боже у Чтобы вы разограничивались все и нас оставили на Украине. Потому что мой, от у вас там блокпост, а 260 лет назад купили мои прародители всю землю. Это такая же моя земля, как и ваша. Я их сюда не звал. Вы не звали, но они же украинцы. Я украинка. Ну, давайте, расстреливайте. Да при чем то расстреливать? Люди, они все скрываются под масками, а я открыта полностью обезоружена. Я тоже открыта. Дочечка не переживай. Может, она меня увидит. Азовцы рятуют мирное население ценой властного здоровья. Помощь нужна какая-то? Обстрелы у Широкино поселятся. Сейчас возможность появилась, мы поехали. То есть ждать непонятно чего, никто не хочет. Страшно? Конечно. Нет газа, воды. Холодно. Берут с собой лишь необходимые вещи, документы и теплый одяг. Люди не оставляют на небезопасной территории и своих домашних улюбленцев. Это Византия. Выбираете с собой? Да. В подвале просидела трое суток. Ви ж з нами, значить, нічого страшного не буде. Хто фізично не може прийти до пункту відправлення? Бійці полку Азов привозять власним транспортом. Немічні пенсіонери небагатослівні через втрати, завдані сепаратистами, у розпачі. Вони чують вам. Вони їдуть до Маріуполя, але мріють повернутися назад у Широкино. Вірять бойові дії на їх подвір'ях закінчаться вже зовсім скоро. Я не ну, думаю, кілька днів. В Безпечніше місце до Маріуполя Азовцям вдалося вивезти два крази людей з Широкино. Через відкриття мінометного вогню з боку сепаратистів евакуацію спецпризначенці змушені були призупинити. Ух, сука! Понял, отбой тебе. Началось не очень весело, нас начали реально подавлять нихуя, и арта выбили, била. Выбили сейчас выпили выпили Широтина, его. да, сейчас подождите. машину, любимую машину поломали. Пойдем машину... Л-200, Сегодня вступили в танковый бой на автомобиле Л-200, с танком. На проходи. чем тебе на дискотеку ехать-то, а? Да проходи, Вот это вот сейчас стоит моя машина, которая, на которой мы возим наш экипаж. Переехал там. И Отойди, на... рак. Отойди, рак. Переехал. <сёк> <сёк> вот. <говорит>, короче, танковая атака была. <сёк> это у нас... Л-200 на танке. <сёк> Испанцы <сёк> и <мезотротик>, таксисты. <сёк> Администратор а Мезотропик Дивижн на передовой.

спайдера. Спайдер, иди сюда! Волги заодно зацепи! Андрюша, а ну иди. В ночь на вторник жители Мариуполя встречали батальон Донбасс. Бойцы добровольческого подразделения покинули свои позиции в расположенном в 20 километрах от города поселке Широкина, где в начале года шли ожесточенные бои. Местные активисты обещали попросить президента Украины Петра Порошенко оставить батальон в городе для защиты мирного населения. Сами военные открыто говорили о нежелании уходить из Широкина. Мы против оттуда уходить, потому что сколько жизни было положено. Зачем все эти труды? Зачем мы там проходим? Мы побросали свои силы, приехали сюда, защищать город. Теперь что? Мы должны уйти из Широкина? Извините. Отход батальона «Донбасс» не означает, что украинские военные покидают свои позиции в Широкино, сообщил во вторник представитель силовиков Андрей Лысенко. замок я мачу прием. Зафиксировал выход рты, общее нападение на дачу. Снова сепары по своей позиции стреляют. Там, там разные разрывы походу. Есть, 120. Не не не, два одинаковых. Вот снова. Вот О, террористы бомбят широкино. Не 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 не, это кажется. Спасибо. А что это они делают? Так, мужики, лишние с крыши или один бронежилеты? Они сейчас, блин, подведут сюда. Я вижу, что они делают. Они утюжат мира. Так это сепары стреляют, наши не стреляют. Так, я знаю, что это сепары. Я уже, блин, определили, откуда. А откуда смотрят? Вроде, не дончанка. же Дончанка шелеста нету в снаряд. Да, так, пропускаем, пропускаем. А теперь я это самое подвижное. Хорошо. Ж... Давай, давай. Беспощадный огонь. Ага. Oh рождались баллады и сны. третий был сердцем смирен. Слова отца были грусти и полны, Любви моей выросли как цветы, Что ждет вас? oh